прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Ну, небольшая, но все ж таки. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Ну, небольшая, но все таки. Друзі, мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це сижий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини всього того, що в них відбувається як в житті, так і в соціальних мережах. Будемо порівнювати, як живе російське телебачення, і що насправді відчуває глибини росіянин. Ви ж на старті не забувайте для нас українська важливо поширювати всю зібрану інформацію. Тож від нас гарний контент. от вас лайк. И, звісно не забывайте подписываться на YouTube-канал Курбанова Лайф. Чем больше нас, тем гучніше лунатиме голос правды. К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь, еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Ну, небольшая, но все-таки Яртовский НПК. НПК. Охерек. Ах, вы Бля, вот эти не захнули. Вон там-то уже тушить начинаешь. Да, он дед не бахнул. Ну, Блять, как тепленько. Горит уже все сильнее и сильнее пламя вообще. Возле переезда. Стоит просто, ну, по сути, стоит машина. Газовый служба. Все, дорога не перекрыта, но в принципе все это. Там дальше еще кучки стоят отдельно, крыши их горит, здесь основная часть пиле. сердце, не только два И давайте пожелаем ему крепкого здоровья на долгие-долгие годы за нашего президента. Спасибо. Орденом за військові заслуги награжден Волков Олексій Юрійович. Увага, увага! Надалі хвилинка надзвичайно важливої інформації для всіх українців і українок, хто щодня перебуває під російськими ракетами. Тобто, для усіх, ми в клініці репродуктивної медицини Надія місті, де кажуть ні безпліддю і так такі бажані вагітності. Місці, де вміють заморожувати час, аби вагітність настала у потрібний момент. Ми заморожуємо яйцеклітини для того, щоб скористатися їми у майбутньому. Ви можете прийти після 30-40 років і стати мамою. Чому це актуально? Тому що у нас війна, дітей народжувати дуже багато пацієнтів бояться для того, щоб зробитися страхування від непліддя, краще. Мати заморожені яйцеклітини. Невже завагітніти можна буде у будь-який час та будь-якому віці? Всі подробиці дізнаємося 28 квітня на затишному заході у медичному центрі Лелека. Я вважаю, що військове діло є наукою, і всі, хто сумнівається, я регулярно приважу такою примір. Що, чому, Военное дело – это наука, а дипломатии нет, потому что кандидаты и доктора дипломатических наук не существует, а кандидаты и доктора военных наук есть. Так что здесь мы можем точно сказать, что военное дело является наукой, изучать которую надо настоящим образом. Я, кстати, не разделяю вот э, такого шапка закидательского настроения, которое многих из-за помощи, которую планируют. Э, оказать Америкой, которая, мы как понимаем, уже находится на территории Украины. Я как раз считаю, что относиться надо гиперсерьезно и надо ждать ответных действий, при том очень активных в ближайшее время со стороны украинских нацистов. С вашими оценками можно только согласиться, поскольку вот эти э, какие-то Преувеличенные шапкозакидательские отношения по отношению к тем поставкам вооружения и военной техники, которые намечаются в ближайшее время со стороны коллективного Запада, ну, на мой взгляд, абсолютно неуместны. Поскольку, во-первых, будет поставляться серьезное вооружение, в первую очередь, конечно, это ракеты Атак с дальностью стрельбы до 300 километров, которые могут существенно изменить обстановку на переднем крае и в нашем оперативном тылу. Поскольку, например, вот если некоторые частности, дальность 300 километров, например, позволит наносить вооруженным силам Украины удары по значительному большинству аэродромов нашей оперативно-тактической и армейской авиации. К примеру, есть ракеты атак с дальностью стрельбы до 300 километров, с кассетными боевыми частями, которые, например, очень подходят для ударов именно по аэродромам, по выводу из строя авиационной техники. И в этом плане возникает вопрос, а что делать? Перебазировать, например, армейскую авиацию за эту черту 300 километров, но ну тогда это будут более чем значительные сложности в ее боевом применении. Да и есть и другие аэродромы, которые находятся, могут находиться под ударом ракет АТАКМС. Под землю а, уходить. Обезврационной а, а поддержки <coughs> положения. Нельзя. Конечно. На уходить краю. под землю. Может Используя послужить. то, что в ХМИМИМИ есть. То есть по-другому устроить устройство. Ну, то есть э, наука-то ответила на все эти вопросы? Да, в общем-то, опять-таки, э, не надо ждать э, каких-то действий противника всегда, а надо всегда э, работать Своить, в своем плане на опережение, конечно. ну, на один, на два шага вперед. А ситуация ведь очень серьезная, они открыто озвучивают свои планы, что по нанесению мощных ударов не только в оперативном, но и в стратегическом тылу вооруженных сил Российской Федерации. В этом плане речь идет о беспилотных летательных аппаратах с дальностью полета в 3000 километров. И, например, тот же самый знаменитый предсказатель Бен Ходжес говорит о том, что существует намерение превратить Крым в территорию, которую вооруженные силы Российской Федерации ну, абсолютно не смогут контролировать. И после ударов с помощью ракет-атакам с останется только одно – выйти из Крыма. Вот даже... І на сам кінець, єдине, що мені лишається друзі, вам нагадати це те, щоб ви в і гарному настрої не забули після всіх цих пекельних борошон. Звісно, лишити нам вподобайком. Тільки таким чином ми зможемо розповсюдити увесь зібраний контент. Ну і звісно, підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. кажуть, що нашим підписникам особливо щастить. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.